И завершает нашу программу выступление команды «Фейерверк Центр» город Тюмень. Компания была образована в 1997 году под названием «Фейерверк». С июня 2002 года преобразована в общество с ограниченной ответственностью «Фейерверк Центр». За это время проведено свыше 1250 показов фейерверков различного уровня в городах и районах Уральского федерального округа. В 2005 году компания выступила одним из организаторов и успешно провела 9 тюменских межрегиональных фестивалей фейерверков «Фантазия огня», посвященных Дню города Тюмени. В общей сложности команда участник дипломат-лауреат 20 фестивалей фейерверков различного уровня, в том числе международных. С 2004 года является членом саморегулируемой некоммерческой организации Российские пиротехнические ассоциации «Рапид Фейерверк», обладатель наград Российских пиротехнических ассоциаций в номинациях «Лучшее пиротехническое шоу года 2009» за организацию и проведение 5-го Тюменского фестиваля фейерверков «Фантазия огня». Входит в топ-15 лучших пиротехнических компаний России. Лучшая постановка феерического шоу 2012 года за блестящую подготовку проведения 9-го Тюменского фестиваля фейерверков «Фантазия огня» 2013. Директор компании Владимир Федотов. Итак, земляки, встречайте, команда «Фейерверк Центр».
Фейерверк-центр, город Тюмень. Ну что ж, я не буду спрашивать, понравилось им или нет. Я и так вижу, что всем понравилось. Дорогие друзья, через несколько минут вы станете свидетелями заключительного фейерверка, посвященного закрытию 10-го межрегионального фестиваля фейерверка «Фантазия огня» и открытию празднования Дня города Тюмени.